Скорее всего, воркеры. Надежда в Так, Надежда в Смотрите, ребята, более-менее целые. Это тем пидорасам, не побоюсь этого слова, которые говорят, что наши хуярят по нашим. Им плевать тоже, куда стрелять. Наши если бы так воевали, как Россия, блядь, это конченая страна, блядь, то наши уже давно их выгнали. А так они не могли стрелять, смотрите, все дома целые. Вот, смотрите, еду, блядь, все целое, все целое. Это я убрал там военные чтобы их не снимать. Вот церковь, все, смотрите. Надежда в целая, по крайней мере. Но это не посад покровской где наши блядь как посад Покровская раз разбили, потому что наши там рядом были, они били куда хочешь. А наши так не работают. Наши. Он сейчас спереди. Будут ставки. Да то минобалка там. Эти ставки. Там дети орки, блядь, твари кончили. Николаев стреляет. Вот оттуда смерчи стреляли постоянно по Николаеву. Это вот за Надеждовкой. But there is one more thing. Что вы сказали Путину? Шов нахуй. Так не можно было сказать, да?